на нас. Потому да, стоят милиционеры, я, конечно, они принуждены стоять. Я уверен, что если бы они по поднялись, нас он было устал, бы гораздо он больше. Он я уверен, что он. милиция нас тоже он. поддерживает, но не силу некоторых обстоятельств она Это боится пойти против действующей власти, боится встать. Человек... А, есть но очень не хорошие примеры Чехии, Франции, Германии, когда были массовые митинги, и милиция снимала шлемы и шла к народу подавилась вместе с народом и митинговала за свои требования. Господа, вставайте, просыпайтесь, только мы, только мы можем сделать нашу страну такой, которой мы хотим ее видеть. Больше никто. Не ленитесь, приходите на Майдан, приходите, поддерживайте. Чем нас больше, тем больше шансов к победе. Господа, за вас! Слава Украине! А каким героем я хочу? Если вы хотите допомогти не словом, а делом, нам треба волонтеры. Охорону и на кухню. Будь ласка, подходите. Если вам есть что сказать, вы прихильник Евромайдана, приходите на нового... слава. слава Украине! А каким героем? Каким? Читатели, читатели, зрители, подумайте, каким героем слава. Хотелось бы уточнений. как обычно, играет Океан Эльзы. Не знаю, почему включают эту группу, когда какая-нибудь протестная акция. Но... Не могу найти это объяснение. Так, политиков тут нет. Только активисты, полевая кухня. спокойно мало народу очень мало молодежь за европу хотелось бы видеть эту молодежь всем скопом вот если бы 500 человек студентов пришли вот туда бы я поверил в это все Но... Но есть некоторые граждане, которые уже отказались от работы и учебы и остались здесь. Я уважаю их позицию. А, ну, это это отстаивание своей гражданской позиции. А, не могу не могу ничего плохого об этом сказать, ребята молодцы. Ну посмотрим, что будет, посмотрим, как организаторы справятся. С с обеспечением обеспечением вернее э, активистов э, всем необходимым скоро нач, э, скоро будет очень холодно поэтому нужны палатки нужен шлем, одеяло а, э, активисты не могут полостую держаться полостую все делать значит позицию нужно пошевелить своими задницами